Ее. Раньше бывало, за один рейд нехило подняться можно было. То и с заказами хорошими в последнее время хреново. Чё, ну чё ты тут мель... Это сволочь, еще раз мне дорогу перейдет. Я ж на ранг не посмотрю, я же и так разукрашу. Мать родная не узнает. Ну типа привет. Че нового, э? Да, это ж надо выдумать. Против нас рыпаться. Нас разговор короткий, правила простые. Че? Отдаешь, хапа, живи. Не отдаешь... Власти просим на тот свет. Ну ничего, теперь надолго готов. Чё, ну чё ты тут мельтешишь? Под хорошее вино.
Если эта сволочь еще раз мне дорогу перейдет, я ж на ранг не посмотрю, я же и так разукрашу. Мать родная не узнает. Да, бабы это вообще классно. Только тут им не место. Нет, не место однозначно. Если эта сволочь еще раз мне дорогу перейдет, я ж на ранг не посмотрю, я же и так разукрашу. Мать родная не узнает. Сколько у меня в заначке скопилось? Чего не пересчитывал давно. Как я тогда этого сталкера резал? Как художник, блин. Как Пикассо в натуре. Горло хотят цепиться. Бывает враг, бывает лучший друг. Правильно я
все сделал. Если любая скотина будет в моих вещах копаться. Так, что-то у меня еще съедобного осталось. Или перебиться пока. Надо себе по ходу ставить как следует, чтоб не думали, как подлянку кинуть, чтобы обделывались все от твоего имени. Нет, верить никому нельзя. Все собаки, все тебе в горло хотят вцепиться. Да, темнота бывает враг, бывает лучший друг. Здорово, брат!
отходи, тых не кусают. Два дня управимся, там делов-то всего ничего. Хорошо бы только без лишнего шума обойтись. Здорово, брат! Так нет, нет. Никого надежного. Ни тут, ни там. Вот и судьба какая долбанная. Надо себе походу ставить как следует, чтоб не думали, как батлянские. Не отрываться! Осторожнее! Ты будешь ликвидирован. Ты кто такой?